Света, привет. Вы меня спрашиваете, как вы бегаете зимой, если мороз на улице? Советская социалистическая спортивная шапка. Еще с моих студенческих времен. Ей лет 40 примерно. Здесь был бомбончик. Бомбончик убираете, распускаете циркулярный шов. Желательно, чтобы она была двухслойная. Получается вот такой рукав. У вас получается защита лица такая, что обеспечит вам бег при любом морозе. Во-первых, бегать можно так, если вы замерзли, поднимаете. Можно уши закрывать, сверху шапка. Все. Когда бежишь на морозе, от дыхания, здесь образуется такая ледяная корка. Веки покрываются, ресницы наледью. Когда это уже сильно неудобно становится, поворачиваете шапку на 180 градусов, этот чехол, и продолжаете бегать. Счастливо вам, бегайте на здоровье в любое время.